Всем привет! Вы снова на канале «Доверяй, но проверяй». Продолжая тему здоровья, хочу поделиться с вами двумя замечательными способами лечения бронхита, а также очищения бронхов от застоявшейся в них слизи. Если вы сильно простудились, если вас мучает сильнейший сухой кашель, а мокрота, скопившаяся в бронхах, не откашливается, если от этого кашля вы не можете даже уснуть, ночь проводите в полусидячем положении, так как, когда ложитесь, начинаете задыхаться, то эти два способа помогут вам справиться с этой проблемой. Друзья, если вам интересна эта тема, поставьте лайк и досмотрите это видео до конца. Итак, первый способ для внутреннего употребления хорошо подходит для лечения хронического застарелого бронхита. Это прекрасное отхаркивающее и разжижающее мокроту средство. Для этого вам понадобится корень девисила, который нужно перемолоть в порошок на кофемолке. И таким порошком мы будем лечить больного. А делать это нужно так. 1 чайную ложку порошка корня девисила высыпаем в столовую ложку и добавляем в ложку жидкого майского меда до полной ложки. Принимаем это лекарство 3 раза в день за 30 минут до еды, запивая теплой водой. Также учтите, что во время лечения нужно пить много обычной теплой воды. Курс лечения 21 день. Затем делаем перерыв 10 дней. При необходимости курс лечения повторяем. Это средство очень хорошо очищает бронхи от мокроты. Если при обострении хронического бронхита с первого дня начинать лечение порошком корня девисила, то кашель исчезает в течение 5 дней. Девисил способствует лучшему отхождению мокроты не только при бронхитах, при пневмонии, трахеитах и других заболеваниях верхних дыхательных путей, которые сопровождаются кашлем. Параллельно с этим лечением проделываем вторую процедуру. Это ингаляция с соцветиями бузины, а также с добавлением меда. Бузина – это уникальное растение, которое с легкостью справляется с большим количеством различных серьезных заболеваний. Лечение же заключается в следующем. Наливаем в чайник воды до уровня носика чайника, чтобы вода не перекрывала дырочки в носике. Затем засыпаем туда 2 столовые ложки цветов бузины и 2 столовые ложки меда. Когда вода закипит, отставляем с огня, носик чайника обертываем плотной бумагой и делаем ингаляцию. Вдыхать пары нужно как можно глубже, но делать это очень аккуратно. Когда вода в чайнике начнет остывать, подогреть ее снова и так проделывать несколько раз. Зачастую уже после первого раза начинает отходить мокрота в виде плотных круглых шариков густой слизи. Когда мокрота выйдет, бронхи очистятся и кашель прекратится. Кстати, очень полезно заваривать соцветия бузины и пить вместо чая с медом в течение дня. Это также ускорит ваше выздоровление. А на сегодня это все. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на наш канал. Не забывайте нажать на колокольчик, чтобы не пропускать наши новости. Будьте здоровы! До новых встреч на канале «Доверяй, но проверяй».